Всем привет, друзья! Сегодня я оставлю видеоотзыв о своей стиральной машине Indesit. Эта стиралка покупалась в 2004 году, а сегодня уже 2021 год. И за 17 лет работы с ней вот что случилось. На корпусе видны легкие следы коррозии. Это вот здесь вот, рядом с отсеком, куда засыпается порошок. Дальше, вот снизу здесь, сбоку и здесь. Пользуемся мы этой стиралкой, можно сказать, регулярно, раза 2-3 в неделю. И за эти 17 лет стиралка ни разу не ломалась, то есть с ней все было хорошо. За эти годы слегка разболтался барабан. То есть на высоких оборотах идет небольшая вибрация. Поэтому мы стираем преимущественно на оборотах 400-600 оборотов. Недавно начал гудеть насос при откачке воды из стиралки. Но это скорее всего из-за естественного износа насоса. Так, ну а в целом стиралка работает нормально. И как бы с ней пока проблем нет. Здесь 7 стандартных программ для стирки, потом 4 программ для таймера и 2 программы, так сказать, спортивные, чтобы стирать там спортивную одежду. И тут нарисованы еще и кроссовки. Так, здесь есть таймер, то есть отложенная стирка. 2, 4, 6 и 9 часов. Например, это актуально, когда у вас счетчик на свет день-ночь, чтобы было дешевле стирать. Так, обороты от 400 до 800 оборотов в минуту. Также можно установить температуру от 30 до 90 градусов. И вот все наши программы. Да, еще нюанс. У каждой программы есть предустановленная температура. То есть вы устанавливаете программу и по инструкции к этой программе устанавливаете температурный режим. Можно ставить температуру меньше, чем заложено в программе, но вот большую температуру ставить нежелательно. Это может навредить стиралке. Так, также здесь у нас есть кнопочки дополнительные. Эта кнопка опять же устанавливает таймер. Дополнительное полоскание. Это, я так понимаю, влажная глажка. А эта кнопочка я уже не помню, что означает. Вот моделька нашей стиралочки. Такие стиралки уже, конечно, не выпускаются, но выпускаются более современные этой же фирмы. Так, дальше по ширине эта стиралка 40 сантиметров. В принципе, поэтому мы ее и взяли. Она как раз идеально стала вот в это место. Ну что скажу. В целом стиралка очень достойная. И можно, в принципе, ее рекомендовать. На этом все. Всем спасибо за внимание. Оставляйте свои комментарии под видео. Всем пока.